12 травня в духовно-просветленном центре на честь Воскресения Христового прошел первый день первого пасхального международного фестиваля детского кино. Учули в жюри протеорей Александра Кулов, директор международного фестиваля покров. Идея давно уже звучала в наших кругах киношных. И кроме фестиваля обычного, где показывают самое разнообразное кино, не хватало фестиваля детского кино. И, конечно, вот мы решили этот фестиваль... Вот так называют детского кино. Во-первых, потому что его хочется смотреть, но его негде смотреть, его очень мало выпускают. Но одновременно есть много режиссеров, которые могли бы это делать. Поэтому, может быть, начнем мы с этого, с показа, с небольшого, с небольшого количества фильмов из которых определим победителей, и этот фестиваль станет большим, масштабным, всеукраинским, международным. Потому что, еще повторюсь, кино детское должно жить. Ему нужно уделять больше внимания, чем взрослому кино. Иначе детишки будут расти и растут не на тех фильмах, и не на тех жизненных принципах, на которых мы хотели бы их видеть. Ну, если говорить просто значение одним словом, то это невозможно объяснить, потому что это основа всего. Если ребенок в детстве не видит, как летают птицы, то он никогда не полетит. Если дитё не знает, как пахнут цветы, ну, что ему впоследствии нюхать и какой вкус развивать. То же самое кино. С этого все начинается у ребенка. Если у ребенка есть стремление к чему-то прекрасному, оно выражается в нашем случае, да, вот в, в этом искусстве то он в самом начале должен пробовать эти плоды, он должен ощущать, что это такое, должен начинать двигаться по этой стезе. И вот дети на этом фестивале это делают очень успешно, и первый год уже участвуют, и вижу, какой рост духовный, внутренний, и какой потенциал у этих детей. И я понимаю, что не то, что немногое у нас в будущем потеряно, у нас ничего не потеряно, у нас замечательное поколение растет. Роботи представлені в чотирьох жанрах кіно: ігрове, анімаційне, документальне та короткометражне. Фільмка це більше фільм, настрій про те, що кожного з нас, кожної людину всередині звучить своя музика. Ну, на сьогодні цей фестиваль це 36-й фестиваль взагалі. А тому ми постійно участвуємо в фестивалях і, я думаю, на майбутнє також будемо.